И мы проверим, насколько баскетболисты реально крутые люди. Понеслась. Дальше Яра в качестве нашего подопытного и рефери вам предоставляет эту часть тела. Почему я так и знал? А вот как можно, оказывается, Яра даже не знал. Опа, зарплата. Потому что я не уважаю взрослых. Ребята, всем привет! Меня зовут Паша, это канал Папа Янчика, и мы на шоу «Без слов». Поехали! Сегодня у нас в гостях спортсмены из «Динамо Владивосток». Справа от меня сидит Сергей Метусов. Представься, пожалуйста, кто ты у нас в какой-то играешь в баскетболе, как там, роли называется, наверное, да? Меня зовут Сергей Метусов, играю за баскетбольный клуб «Динамо Владивосток». Всем привет! Отлично. И, кстати, хотел сразу спросить, есть ли какой-то конкретный там показатель в какой-то из игр, который у тебя прям, ну, топ-1, там, не знаю, больше всего забросил трешек? Да, я специализируюсь вообще, в принципе, на трехочковых. Да? Отлично. И сколько? Больше всех в команде их забил. Слева от меня сидит Алимджан Федюшин. Я центровой баскетбольного клуба «Динамо Владивосток». Всем привет. Можете передать привет и пожелать какие-то, может быть, извините, херня получилась. Поле чудес. Выносите огурцы, бля. Вопрос к тебе, есть ли какой-то такой конкретный день, матч с командой, с которой вы играли? Ты у нас специализируешься, наверное, не на трешках. Ну, я тоже могу, Тоже конечно, можете, да? трешку дать. Мой дебют, когда я правильно, приехал в этом году в «Динамо Владивосток». В первой же игре, кажется, забил 20 очков. Наверное, это вот лучший показатель был. Отлично, Команде. аплодисменты. Справа от меня находится Яра, сегодня она будет в роли рефери. У нас, конечно, тут баскетболисты, но правила как в футболе. У нас тут есть 3 карточки, желтая, желтая, красная. Яра будет их выдавать, когда ребята Я не будут буду. какие-то... Не буду. Не будешь? Не буду. Она будет их выдавать, Не если буду. ребята будут нарушать Они не правила будут. игры. Я понял, тебя затроило, ну ничего страшного. Ты мы тебя- затроишь сейчас, понял? Я понял, хорошо. Это реально опасно. Мы сейчас будем начинать, у нас будет первый раунд. В первом раунде вам нужно будет выбрать одно из слов, которые у меня тут есть в этих вот карточках. Вы вытягиваете карточку и должны друг другу объяснить это слово. Вам нельзя использовать жесты, вам нельзя использовать слова. Если вы что-то нарушите, Яра сразу свистит нам по ушам вот этот вот свисток. Здесь не оглохнем, и мы выполняем наказание, которое для вас подготовил. Это как бы и наказание, и плюс-минус испытание. В общем, скучно не будет. Я вам сейчас одену наушники, чтобы вы не слышали, соответственно, даже в случае чего друг друга. Там будет крутой трек, так что можете там подтанцовывать. Мы решаем, кто первый. Просто камень, ножницы, бумага, кам-3, суефа. Суефа. Держи. Ты мне будешь объяснять, ты в курсе, да? Вытягивай, не говори ему. Итак, я ему включаю трек. Давай, навали что-нибудь там. 1, 2, 3. Объясняй. Гоп-стоп, небоскреб! Да. Окей, мы угадали первое слово за 15 секунд. Все, одевай, я включаю тебе трек. Вытягивай. 1, 2, 3. Соловей, соловьиная, Сам ты соловьиная. соловьиная охота. Нельзя говорить, слеживай, рушим. Со, то, до, но, ко, ро, по. Столовая. Я в ахуе. Как так? Что-то было не по плану. Соловей, какой А вот соловей? С, чувство С первое. Ребят, давайте, чтобы было интереснее, я предложил Сергею еще один раунд сыграть, потому что ему очень понравился наш трек, и, в принципе, ребята очень быстро справляются. Если сейчас будет то же самое, то все, они красавчики, и мы едем дальше на второй раунд. Держи. 1, 2, 3. Отток. Что это такое? Отдых, отток, что? Потолок. От. Он. Чего я просто так? 4, 3, 2, 1. Время кончилось. Тяжелое слово. Хот-дог. Теперь мы можем перейти к небольшому испытанию, так как у нас Сергей не объяснил. Да, мы сейчас подготовили очень интересное испытание. Итак, перемещаемся в другую картинку. Унитаз помой. Смотри, Сергей, сейчас будет то самое наказание испытания. Не просто бросок в трешку, но с небольшими, так сказать, корректировочками. Да, пожалуйста, нам можно... У вас ключ же есть, да? я надеюсь? Да, у нас ключи есть. Тебе же не очень удобно это одеть. Нормально все? Сейчас тебе нужно будет попасть. 3 попытки. И мы проверим, насколько баскетболисты реально крутые люди. Понеслась. Да. Итак, попытка номер 2. Извиняюсь, я вижу, что ты не попадаешь, поэтому... Ей!
Итак, это был Сергей Метусов, полузащитник. Еще раз. Это был вратарь. Такое, ребята, можете увидеть только на шоу «Без слов». Сергей Метусов, защитник «Динамо Владивосток», одолел трешку чистую, мое кольцо. Приходите, испытаем вас тоже. Итак, ребят, мы переходим ко второму раунду. Смотрите, во втором раунде у нас есть 3 коробочки, в которых есть 3 части тела, грубо говоря. Рука, нога и спина. Вы вытаскиваете наугад какую-то, да, из коробочек. Дальше Яра, в качестве нашего подопытного и рефери, вам предоставляет эту часть тела, на которой мы рисуем. Внимание, что? Это выражение. Оно может быть абсурдное, вы должны нарисовать рисунок. А другой участник должен отгадать, что это, за минуту. Если вы, опять же, не справляетесь с этим заданием, вас преследует какое-то наказание или испытание. В этот раз я начну. Так, что же у нас там? Нога. Нога. Отлично. Почему я так и знала, что это будет? Так, друзья, мы начинаем. На счет 3 запускай таймер. 1, 2, 3. Поехали. Чебурашка. Нет. А, это же словосочетание. Да, не так просто, Озеро, река, закат, рассвет, Был близок в первых вариантах, типа река, там вот это вот, из этой тематики. море. Во, Все, да. запомнил море. 14 секунд. Человек. Свидание на море. Ну, если бы. Девочка, бабушка, дедушка. Почти. Старик на море. Отлично, но после того, как таймер прозвучал, к сожалению. Не, ну прозвучал, и ты назвал через 2 У тебя секунды. рука будет, не будет лучше. На сигнале? Хочешь? Ну давайте, хорошо, окей, двигаемся дальше. Мы засчитываем, переходим дальше. Теперь вытаскивает Сергей. Что там? Рука. Рука. Яра, тебе повезло. 1, 2, 3, поехали. Так, ну это поросенок какой-то, наверное. Ну, Слон. Слоновая кость, слоновая кожа. Смотри, что я делаю. Видишь, да. 4, 3, Что я делаю? 2, Видишь, что я делаю? 1, 0. Ну и давай. Все можно рассказать, в принципе. Красный слон. Сейчас все честно, у нас есть испытание. Пожалуйста, внесите нам еще раз баскетбольный мяч и стакан воды. Испытание и задание и наказание все вместе взятое будут заключаться в том, что ты должен запустить на кручение на палец баскетбольный мяч и пока крутится мяч, выпить просто стакан воды. Я не особо умею это делать. Можно крутить ему мяч. Ты раскрутишь и на палец не поставишь. Главное выпить А я стакан бы воды в этом да. положении. А вот как можно, оказывается, Яра даже не знал. Да блядь! Мне казалось, в баскетболе это... Я весь мокрый тут буду. Я не знаю, даже Я как- по трешке больше. Давай упростим, Серег, давай крути на пальце, а он пусть просто пьет. Все, пью. Все, убирай руку. Все, Хорошего. все, отлично. Все, задание мы выполнили. Все, мы переходим к третьему раунду, самому интересному. Теперь у нас будет не выражение, не слово, у нас будет ситуация. Ребятам нужно будет по очереди показывать друг другу определенную ситуацию. Вы должны отгадать, что вам показывают. Пожалуйста, внесите нам дополнительный реквизит, который нам может помочь. Так, опять же, давайте, кто будет первый начинать? Давай сейчас я начну. Окей, давай, Яра, включай свой таймер. Объясняю тебе первую ситуацию. Как тебе идея? Поведение и высказывание только максимально нативно и не намекать в лоб, но при этом можно говорить. Подумай сам, как это можно. Ты встаешь, сейчас это движение показываешь. То есть, вот есть тут какие-то предметы. Подожди, ты не тот ящик. Нет, ты не тот ящик. Это мой домашний, ты что вытащил? Опа. Зарплата. 1, 2, 3, поехали. Ты. Дед. Старый. Инвалид. Бабушка. Лыжница. Я же могу говорить, Да. Бабушка-лыжница. С одной. Нет, где бабки все есть. Ну, автобус, троллейбус. Да. Бабка ко мне заходит. Да. Ну и ты сидишь, она тебе такая, типа, понял? Почему она хочет Присаживайтесь, тебе треснуть? Присаживайтесь, потому что я не уважаю взрослых. Почти. Ты попал почти первый раз. Неуважение к взрослым, неуважение к Конкретное бабушкам. действие тут. Не уступил Да. место бабушки. Да, все, правильно. У нас была игра «Бабушка, которая не уступили место в автобусе». Отлично, красным едем словом дальше. не Алик, твой выход. Так, Давай. А готова, Яр? Ты подождите, я не готов. готов? Хорошо, подождите. подумай, как это сделать. Ну все, в принципе. Давай, Яр. 2. Мне негде жить. Да, но я.
Миллионер. Ты миллионер. А первое слово? Первый, бомж-миллионер. Отлично. Да, это было несложно. Бомж-миллионер. Мы успешно завершаем третий раунд. Ребята прошли, наказание мы пропускаем. Итак, у нас финальное задание, финальный раунд. Сейчас вам нужно будет угадать популярную песню по минусу. Кто первый называет автора, исполнителя, либо сам трек, тот и побеждает, в принципе, в нашем сегодняшнем шоу. Так, слушаем минус. Это не Зиверт, да? Окей. Как песня называется? Лайф нет, не Нет. лайф нет. Каждому по факту нужен рядом человек. Да? Серега, правильно. Итак, у нас играла песня Зиверт. Кредо. Получается, со счетом 4-2 побеждает в этом шоу. Шоу без слов. Серега Метусов. Все, в принципе, мы на этом сегодня заканчиваем. Спасибо ребятам, что пришли на наше шоу, поучаствовали. Надеюсь, вам понравилось. Да. Мы хотели тоже. Отлично. Круто. Спасибо. И тебе? Ну, держи. Хорошо. И еще хотели Я- подарить плакат с нашей командой и с автографами всей команды игроков, стафа. Поэтому тоже вам на память. Спасибо, спасибо, ребят. От души. Держи, Яр. Хорошо. Ребята, это было шоу без слов. Всем пока.